У Києві відбувся третій плавальний турнір, організований лігою дитячого плавання України. Знову на трибунах яблуку не було де впасти а на блакитних доріжках вирували справжні пристрасті. Вік учасників цих змагань організатори обмежили 12 роками, а найменшим плавцям, які стартували, виповнилося 5 років. Цього разу організатори надали можливість змагатися не тим дітям, які регулярно долають кілометри на блакитних доріжках у спортивних школах, а тим, хто відвідує секції у клубах і фітнес-центрах. Але серед цих юних спортсменів боротьба на кожній дистанції мала запеклий характер. В Втим, счастью не было меж, не лишь для тех, кому удалось оторваться Бортика-Перша. Сам кайф, когда ты в воде. Вот мне, например, родители не хотели отдавать на плавание, но я их уговорил, и вот теперь я занимаюсь профессионально. И меня здесь, меня здесь все устраивает. И мне в кайф плавать, мне в кайф вода, вот это все. Мне это очень нравится. Я люблю брас, но еще мне нравится кроль. Тоже кроль. Но брас мне больше нравится, у меня лучше всего получается плавать. Да, у меня а побольше успехов, раз, потому что каждый раз надо нырять в воду, да? да. Можно давать. Славу. Вот это потом Это Когда ты плывешь брасом, это очень клево. Я быстро учусь плавать. У меня сразу очень хорошо получилось, и я решила остаться. А какими стилями ты еще умеешь плавать, кроме как на спине? Вот мы видели, что ты стала чемпионкой. В семя. Ну вот. Вольным стилем тоже, да? Да. А какой любимый стиль или какой самый тяжелый стиль плавания для тебя? Дельфин. Потому что наверное, руки из воды вы постоянно. Да. Все да? старты провели за американскую систему. Ее особенность может ливить на городить большую килькость участников на каждой дистанции. Есть дети, которые, допустим, начали недавно заниматься плаванием. Они не могут соперничать с теми детьми, которые уже занимаются несколько лет плаванием. И для таких детей э, мы э, взяли систему заимствованную, где такие дети попадают в так называемую бронзовую лигу. То есть э, группа участников, которая с, э, недавно начала заниматься плаванием или которая еще не, не достигла хороших результатов. Они между собой разыгрывают первые 8 мест. Те дети, которые уже чуть получше ходят, они разыгрывают первые 8 мест в серебряной лиге. И те, которые давно занимаются или уже более продвинутые детки, они разыгрывают главные призы в золотой лиге. Так же самое везде по 8 мест. И ребенок, который, допустим, сегодня выступал в бронзовой лиге, в следующие соревнования он может выполнить норматив и участвовать уже в золотой лиге, бороться за самые главные призы. Дети стартовали усима стилями плавания на дистанциях 25, 50 и 100 метров в зависимости от веку. Мотивация плавать швидко для них не лише медали и призы від спонсорів. Мы организовали свою таблицу рекордов по Лиге детского плавания Украины. И любой ребенок может выполнить, показать такой результат, который будет рекордным среди соревнов... детей, которые участвовали в на наших соревнованиях. Это, соответственно, повышает его престиж. Сдается, ну что, можно вомагать вид спортсменов, детей, тем больше вид дошклення? На монтаже пройдут. У майбутньому, а сегодня достаточно дать можливість змагатися. Чотири зарождається зарождается чувство победы, чувство соперничества, чувство этого спортивного духа ритма. Детки заряжаются им и они ну, хотят его нести дальше. Вот. То, что это участники Лига Фит, то есть детки фитнес-клубов, очень много хороших деток, хороших результатов, которые в волне можно рассматривать как на Грубо говоря, там претендентам детської школи, ШВСМ і так далі. Достойні тренера, які працюють в клубах. Як я вижу, хорошо добре воспитывают деток в цьому направлении. Для тих дітей, хто виходив на старт вперше, колінки, напевно, тремтіли не лише від передчуття суперництва. Турнір відбувся у найсучаснішому столичному басейні, який вражає масштабами і відповідає усім олімпійським стандартам. Автором цього проекту є перший віцепрезидент Федерації плавання України Володимир Шумілін, який втілив свій задум у життя за якихось три роки. Культура спортивного плавання вона рождається в масових в масових Саме з дитячих соревновань починається тот рост, ростут інтерес, рост культури батьків, культури тренерів, культури суддів, культури організаторів соревновань. Нас з вами, тому що ми зовсім по другому становимося, відчуваємо атмосферу. Ми по другому починаємо працювати. Нам, как а, людям, которые проектируют и создают такие комплексы, такие соревнования дают большой толчок для анализа, что мы должны сделать еще. Это тем более важно, потому что мы видим такие соревнования не только в этой стране. Мы изучаем технологию проведения в других странах, за рубежом. Понимаем, как создаются такие комплексы, которые нужны всем. Ведь такой бассейн, он не только для сборников. Сегодня доказали за того, что сегодня плывут здесь самые маленькие дети от начинающих плавать до ну, растут чемпионы. Руслан Свирин, Юрий Русахай, телеканал Киев.